Відповідна постанова Кабінету міністрів, коли була річниця ухвалення закону про Збройні Сили України. Ви знаєте, в який час ми зараз живемо, які у нас складні умови. Усі у нас, звичайно, якщо казати конкретно про нашу бібліотеку, то всі допомагають. Наша бібліотека теж допомагає тут, чим може. Наші всі дівчата допомагають, в'яжуть теплі речі, такі як шкарпетки, в'яжуть шапки, в'яжуть балаклави, шиємо, все допомагає. І ось у нас відкривається до цього свята, ви бачите, така незвичайна виставка. Ця виставка відбувається з ініціативи та підтримки почесного президента благодійного фонду імені двічі герої Радянського Союзу, генерала-лейтенанта Олександра Молодчого. Президент є депутат міської ради Олександр Володимирович Курат, який в нас тут є присутній, та регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Я трошки зупинюсь на цьому благодійному фонду. Він існує з 2008 року. Завдання фонду це соціальний захист, надання фінансової та іншої допомоги інвалідам та учасникам війни. Самотнім і малозабезпеченим, дітям звіротам та дітям інвалідам соціальним та медичним закладам, дошкільним та загальноосвітнім навчальним закладам. Фонд цей підтримує міську і обласну організацію ветеранів, опікується е Чернігівським клубом ветеранів. За особистої ініціативи Олександра Шкурата упорядковано братську могилу на Забарівці. Також е за фінансової підтримки цього фонду в обласному центрі проведено Змагання з плавання, змагання з шовтреку, льодова вискавка, шаховий турнір імені Твардовського. Традиційним став волейбольний турнір на кубок почесного громадянина нашого міста Олександра Молодшого. І останніми роками цей кубок він став набув міжнародного формату. Також успішно пройшли ряд акцій військово-патріотичного характеру. Вони також проходять за Підтримки регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. А зараз, що вони проводять і як вони вирішили організувати таку виставку, я хочу, щоб розказував сам Олександр Володимирович Курал. Будь ласка. Ви скажіть, будь ласка, яка у вас, ну, звідки у вас такі фотографії, ми так і не, не знаємо. Добрий день. Мы уже давно, давно фонд, и лично я сотрудничаем с региональным медиацентром. С Валентином Бориченко, но вот я сейчас вижу, потому что мы в Киеве сейчас. И его группа людей, то есть мы определились еще на 2008 году, что надо поднимать уровень военно-патетического воспитания молодежи на тот нужную ступень, чтобы наши дети, наши, наше поколение знало, чтобы вот были те герои, на которых мы воспитывались наше поколение. Но сейчас, сейчас именно в настоящий момент, мы имеем здесь на территории нашей страны, мы имеем конфликт, необъявленную войну со стороны нашего брата, вроде как мы считали Россию нашим братским народом. И сейчас мы имеем своих героев. Мы имеем своих ребят, которые там отдают свою жизнь, отдают свое здоровье. И вот для того, чтобы донести как-то до нашей молодежи что есть э, наша армия, что они делают, как они живут, была организована вот эта выставка. На этой выставке, э, которую подготовили э, военные журналисты Министерства обороны Украины, представлены разные моменты жизни наших вооруженных сил Украины. И, вы знаете, уже достигнута договоренность э, с высшими учебными заведениями города Чернигова, э, со средними школами, э, чтобы эта выставка проехала по всему городу. Чтобы... Э, и школьники, и э, студенты в высших учебных заведениях могли посмотреть и четко понимали, что вот то, что было потеряно э, в течение, скажем так, наверное, 20 лет обретения независимости, именно военно-патрическое воспитание, ну, сейчас этим нужно плотно заниматься. Вот вкратце то, что я хотел сказать про эту выставку. Ну а чем фонд фон занимается, вы знаете, вот сейчас читали, здесь рассказывали. Я уже всего не упомню, но то, что хотелось, мы в этом году то, что не сделали, это ежегодный кубок по волейболу среди средних и высших учебных заведений города Чернигова по волейболу в памяти Александра Молодшего. Мы его объявили международным еще три года назад. У нас в в прошлом году была команда из Беларуси. Но сейчас видите, как сложилась ситуация. Кто враг, кто брат? непонятно. Только одно понятно, что мы здесь, и э, мы должны защищать свою Родину. А там уже будем разбираться дальше. Мы никогда не оставляли работу, никогда. Мы постоянно занимались и ветеранами, и инвалидами, и участниками локальных конфликтов, э, которые проходили э, в 20 веке. И сейчас мы работаем над тем, чтобы поднять этот уровень, как я еще раз говорил, военно У нас очень много поступает предложений от школ, средней школы города Чернева, там, где находятся музеи боевой славы. Школа, которая на Татьяна 34 я 34 -я, вот тоже. Есть неравнодушные люди, очень приятно, что вот именно они и вот несут, несут для подрастающего поколения вот все те моменты героизма. Отваги, мужества э, нашим э, подрастающим детям. Как бы вот красот, что хотел сказать. Нас выставка. Ну, мы планируем, наверное, э, две недели. Да, две недели. Э, потом выставка будет поедем по школам э, города Чернигова, в которых начнем с всех школ, где находится музей боевой славы. Вот. Ну, а следующим этапом у нас будут, наверное, высшие учебные заведения города Чернигова. Вот. Хотел бы представить, наверное, вот, Татьяна Степановна. <связано> да, Дмитрий чтобы, чтобы тоже вас видели, да? <связано> да, выходите, это <связано> <да, связано> <да, связано> тоже Это люди, которые занимаются, Дмитрий Григорьевич, Ирина Григорьевна, ну, его же, вы тоже, пожалуйста. Те, которые занимаются и помогают, мы вместе работаем над äh, разными проектами, которые äh, были запланированы äh, целях и задачах работы э, благотворительного фонда. Скажем так вот. Да. Ну спасибо говорю ребятам, которые вот, э, жаль, что нету сегодня представителей регионального медиацентра. Вот. Мы недавно, кстати, проводили с ними пресс-конференцию, которая проходила в магазине «Интермеца». вот э, Приехали, э, именно приезжал Валентин Бориченко, приезжал его коллеги, и они рассказывали, они были в течение месяца, они находились там на юго-востоке Украины. Они беседовали с ребятами и рассказывали ну, всю правду о том, что мы, мы даже иногда и по телевизору не услышим ну, много вещей, о которых не хочется сейчас говорить. Знаете, это, как сказали, наверное, это уже не секрет, что 50% высшего командного состава вооруженных сил Украины, они работают на два фронта. Ну, то, что вот они рассказывали, это было деньги для Да. Ну и сейчас вы слышите по телевизору тоже возникает всякого рода скандалов. Вчера смотрел я новости по сети. Те же закупки, которые проводятся. Пока волонтеры не пришли и не взяли под контроль все это дело. То есть ничего на не двигается, да, к сожалению. Ну? Да, фотографии делали военные журналисты Министерства обороны Украины. До, да, да, до, до, того. Да, до того, да, до, Вы, до войны, видите, да, до войны. Хочется сказать, что наша родина какое-то время в годы войны <с声> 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 так воспитали, наверное. Я вас тоже конечно. -то. бы. Да. Так воспитали. Воспитали родные дети, родители, дедушки родители. В это ранее. у нас, у семьи А у нас в каждой семье были те, которые прошивели качественную войну. Да. да, я служил в срочную службу Я вообще по, по специальности радист Но знаете, когда я уволился В течение 10 лет узнал, что Служил я тоже в непростых войсках Да, я радист Радист, да, вот. да. Служил я в Германии Учебку проходил я в городе Ерзамасе Это в 1985 году был призван а потом служил в Германии в группе советских войск то есть я вспоминаю свою службу то есть как говорил один мой хороший коллега не коллега, хороший знакомый говорит, мы говорит, все успевали делать и боевая подготовка была и успевали тоже отдыхать ну тогда был, вы знаете, тогда именно при... уделялось очень большое внимание именно духовному воспитанию нас как солдат, э тех людей, которые шли, э поступали в высшие учебные заведения, военные учебные заведения, тогда это было престижно. Военная была Да. Ты уже считай, а сейчас, э я вспоминаю, да, вспоминаю 90-е годы, когда э увольнялись э офицеры, которые, э на которые государство потратило немалые деньги для обучения. Они увольнялись, они оставались, ну просто вот искали себе потом работу. И все это было, все это мы прошли. И не хочется, вы знаете, чтобы э, сейчас повторять э, то, что было пройдено. И э, надо все-таки переходить на более качественный уровень, на более качественный уровень. И в воспитании, и вообще в отношении э, к воспитанию молодежи. И физическому воспитанию, и самое главное, духовному воспитанию. Человек крепок, когда он крепок физически, крепок духом. Даже духовное, я считаю, вы знаете, воспитание, оно намного важнее, намного важнее. Тем более мы помним примеры участия наших, наших черневцев и в Афганистане. Вот когда мы тоже служили, писали все рапорта о том, чтобы после окончания учебного подразделения, там, где учился в Разамасе, тоже писали все аэропорта поголовно. У нас было две учебные роты, писали поголовно, чтобы э, попасть туда, в Афганистан. Ну, так тогда, получается, это не духовное было воспитание, а идеологическая я... обработка, просто-напросто. Вы знаете, это можно назвать по-разному, идеологическая ну, обработка. Естественно, да. идти в чужую страну, воевать. Ну, видите. Было время, было свое время. И сейчас, и сейчас я считаю так. Как бы это ни называлось, но надо воспитывать нашу молодежь в духе патриотизма и любви к своей родине. Вы заметили, я был в Грузии три или четыре года назад. Значит, что меня удивило? Значит, это количество флагов, которое висит там на каждом доме висит флаг. Именно флаг Грузии. Приятно сейчас, когда мы едем у нас по Чернигову. У нас уже стали появляться флаги не а только на праздники. Вы помните, мы флаги, флаги только вывешивали на праздники. Флаг это символ наш. Какая была бы никогда государство получается? Мы только вывешивали на праздники. Да, ну да, а. Сам... Пока нас где не упустило, мы да. не вспомнили, что мы е Украина, да. я готовщина. Да. Да, мы есть нация. Да, мы есть нация. Самое главное, народ. И который, народ сам должен определиться, куда и как ему идти. Это тоже тоже немаловажный вопрос, который касается тоже именно воспитания. Слава Богу, сына своего воспитывал также. Да. Одно время еще до начала вот, всех этих моментов, которые у нас произошли сейчас разрывы вот, отношений и с Россией, и с Беларусью. Мы с ним часто посещали, очень, мы объехали почти все места скажем так, знаковые города герои, которые были Ну еще вот, при Советском Союзе. Общался, я возил его, познакомил с командиром атомной подводной лодки, вот, который принимал участие в боевом плавании. У нас тоже здесь есть мой хороший товарищ старший, Голутва Игорь Григорьевич, командир атомной подводной лодки. Это мой товарищ, да. Вот. Я помогал ему тоже, он издавал все мемуары, он книгу написал свою, тоже помогал финансово ему. То есть у нас много людей в городе Чернигове, вы знаете, которые достойны, которые просто вот, пока вот их не вытащишь на тот же урок мужества в школу, как мы проводили с Галутовой, ну он просто сидит дома, он молчит. Ему очень больно сейчас вот наблюдать все то, что творится сейчас. Но вот именно такие люди должны приходить и рассказывать, и показывать. Этот человек на глубине около 150 метров горел в лодке. тот будет крепок, кто крепок духом, и он выстоит и пройдет все. Mm -hmm. Чем занимались мы в течение вот этого времени, тем мы будем заниматься. Мы от этого не на, на йоту не отойдем. Mm -hmm. Мы вас с таким вдалым проектом. И благодарны, что вы сами из библиотеки Косовинского начали Нам ці роботи, цю працю. Звичайно, у нас з вами сильна мета це виховувати патріотів, патріотів-вітчизни. Ви знаєте, у нас недостатньо літератури по цій темі. І, я от, і сьогодні ви сказали, що ви допомагаєте видати книги, фінансуєте. Якщо буде можливість, то знайте, що нам такої літературі треба якомога більше, тому що на якихось прикуда ми повинні на е, очевидце герої зустрічі ми зустрічаємо, але для майбутніх поколінь е, героїв повинні знати. І е, було б добре, якби ви е, якось нам літературу допомогли. Я на передам у мене лежать книги ще до сих пор, Сергія Дзюба, там де писав про тех е, наших, е, наших е, горожан, які приймали участие в локальних конфліктах. Я їм передам, тому що я їх по школам е, года два три назад я розвезл в бібліотеку. Но у меня еще книги остались, то есть я передам их, чтобы они не жали у меня. Вина, а А у нас 13 библиотек. А вообще я стараюсь, вот если ко мне обращаются именно те люди, которые вот äh, нуждаются äh, в помощи финансовой, когда вот у них что-то есть, уже готовый какой-то материал, вот я всегда иду на встречу, хотя сейчас положение, скажем так, не очень простое. Я говорю, Даже в этом году... Ну, не хватило у меня финансовых возможностей провести турнир в памяти молодшего. Ну, Книги вот. это духовное зброя, и мы все все не знаем, мы умеем, и мы должны иметь такую литературу в Хорошо, да. Вообще большое спасибо тоже вам, потому что вы тоже несете, тут те духовные ценности молодежи, которые вот именно сейчас вам не нужны. Это очень важно в на настоящий момент. Очень важно. Потому как я вот когда ежегодно приезжаю на 21 сентября, на 9 мая на могилу, которая находится в Забароке, там, где отремонтировали, и приходят туда школьники, 7-8 класс. Вот. И тоже возникают некоторые моменты, вопросы, на которые иногда трудно отвечать просто понимаете, а почему так, спрашивают тут и для себя, иногда сам не можешь ответить, а почему побеседовал с людьми, которые приехали которые вот были там и сам думаешь, ну вот, находясь здесь а может действительно что-то надо делать более боюсь этого слова знаете, радикально ну вот как-то бы надо знаете, много не договорил. Да. <связывается> <связывается>